Когда начнет свою работу станция экологического мониторинга? И что для сокращения выбросов в атмосферу делают градообразующие предприятия? Об этом говорили сегодня политики и представители общественности во время депутатского часа. Подробнее об этом в материале наших коллег из пресс-службы Думы. Депутатский час на тему экологической ситуации в Братске состоялся сегодня в городской думе. Комментируя состояние атмосферного воздуха, представители контролирующих органов подчеркнули, что почти все выбросы ⁇ результат деятельности промышленных предприятий. При этом в прошлом году специалисты зарегистрировали 273 экологически неблагоприятных дня существенных структурных перестроек в промышленности у нас не произошло. Наибольший вклад в загрязнение атмосферы вносят предприятия по-прежнему цветной металлургии, теплоэнергетики, гидроэнергетики и цифровозной бумажной промышленности. Сегодня о мерах по снижению выбросов в атмосферу перед депутатами отчитались представители градообразующих предприятий. Они рассказали о том, как ведется работа по модернизации производства. Так, группа ЭЛИМ планирует уже в этом году значительно снизить показатели выбросов вредных веществ в атмосферу. По словам директора по экологии и качеству Русала, на Бразе минимальным выбросам планируют подойти через три года. Депутаты считают, что за ходом модернизации заводов необходим усиленный контроль действительно самым-самым серьезным вопросом жизни нашего города. нашел предложение необходимо создать специальную комиссию городского вот такого масштаба, куда включить соответствующих представителей, кто несет ответственность за экологию города Братска, и создать абсолютно конкретный äh, план, значит, который после этого детализировать вынести на заседание Думы, рассмотреть и считать главным документом вопросы экологии и жизни города Братска. Депутаты также интересовались, когда будет заключен контракт на эксплуатацию станции мониторинга. Она поступила в Братский государственный университет больше двух месяцев назад. Глава администрации Братска пояснила, что для этого необходимо провести ряд мероприятий. Конкурсная документация согласована. Первая котировка размещена на актуальной площадке для... 7 дней, потом контракт и пошел порядок выполнения работ. Причем работы будут как бы поэтапно выполнены, в конце будет комплексный отчет по всем точкам по Итогом депутатского часа стала выработка рекомендаций. Предприятия должны усилить работу по снижению выбросов, в том числе и в периоды неблагоприятных метеоусловий. Контроль за исполнением этих мероприятий ложится на Думу и администрацию. Для обсуждения рекомендации будут представлены на депутатских слушаниях 20 июня. Светлана Козлова, Игорь Селивончик для программы «Факт».